Копейские боксеры одержали ряд блестящих побед. Об этом в сюжете Марии Бойченко. Воспитанники школы бокса продолжают радовать своими победами. Март и апрель выдались особенно удачными для копейских спортсменов. Иван Черков в молодежной группе 17-18 лет выиграл первенство физкультурного общества «Динамо», а также был признан лучшим спортсменом этих соревнований. Я первенства «Динамо». Меня признали там как лучшим боксером турнира, я провел там четыре боя, вот, и как бы там завоевал путевку на первенство России. Вот первенство России будет проходить в городе Красноярске 17 по 25 мая. Вот ну, я планирую там, конечно, бы хотелось занять там первое место, чтобы также попасть в сборную, вот, выполнить норматив мастера спорта России. Алексей Воробьев единственный из копейчан выиграл первенство «Динамо» в Магнитогорске, а также первенство Уральского федерального округа. Убедительно завоевал путевку на первенство России в Анапу. Представительницы слабого пола ничуть не уступают. Копейчанки с большим успехом выступают на соревнованиях различного уровня. Радостная весть пришла из Ростовской области, из города Цемлянска, где проходило первенство России по боксу среди девушек 97-98 годов рождения где в составе команды выступала воспитанница Копейской школы бокса Людмила Орлова. Проведя предварительные бои, в полуфинале она встретилась с иркутской боксеркой, ну, в итоге уступила, заняла почетное третье место, включена в состав сборной команды России. Сейчас спортсмены оттачивают мастерство и готовятся к встрече с новыми соперниками. Сейчас у нас будет идет подготовка к турниру Хохрякова, 45-й 45, тради... 45 юбилейный уже турнир будет. И ну, фаворитами, я думаю, у нас будет выступать Женя Плехов. И интересно, тоже будет 9 мая выступать наш воспитанник, тоже Божовская школа бокса, наши Женя Павко, у него будет спарринг бой такой с чемпионом Европы, там второе, третье место в рейтинге Всемирной ассоциации Денисом Шафиковым. Будет как бы такой профессиональный бой. Ну, Женька у нас еще не профессионал, но как-то вот хочет к этому стремиться, но будет такой тоже показательный бой. Четыре раунда будет боксировать Шафиков Воросян и еще четыре раунда Шафиков -Пов. Поэтому зрителям будет, я думаю, интересно посмотреть.